Здравствуйте, мои дорогие друзья! В предыдущем видео я исполнил кавер «Северный ветер». Сегодня бы я хотел ее разобрать, эту песню. Она как бы очень грустная, но играется довольно-таки легко. В ней нету никаких аккордов, давайте поближе разберем. Сначала перебор. Дергаем. 4-я, 3-я, 2-я, 3-я. 1-я, 3-я, 2-я, 3-я. Вот такой вот перебор будет во всей песне. Так, зажимаем пальцы. Сначала 6-й лад 2-я струна и 7-й лад 3-я струна. И играем наш перебор. 4-я, 3-я, 2-я, 3-я, 1-я, 3-я, 2-я, 3-я. Потом добавляем на 8-й лад 4-я струна. Играем то же самое, то же самое играем, да. 4-я, 3-я, 2-я, 3-я, 1-я, 3-я, 2-я, 3-я. И потом добавляем на 5-й, что 7-й, на 8-й лад 2-я струна, мизинец. Играем точно такой же перебор. Потом мизинец убираем и всю эту комбинацию переносим на 1 лад. То есть у нас получается здесь будет 5-й лад 2-я струна, 6-й лад 3-я струна и 7-й лад 4-я струна. Играем тот же самый перебор и возвращаемся к тому же, что и в начале. То есть убираем безымянный палец и переходим то же самое, то, что зажимали в начале. То есть 6-й лад 2-я струна и 7-й лад 3-я струна. То есть получается... Вот, давайте... Там немножко в некоторых куплетах по-другому. Да? Давайте я вам исполню. Север... Сейчас. Северный ветер. То есть сыграли 2 раза. Потом добавляем безымянный. Ветер колышет. Сыграли 2 раза. Потом добавляем мизинец. Маленький домик. 2 раза сыграли. Потом переносим всю эту комбинацию, как говорил. Стоит у реки. Тоже 2 раза сыграли. Так, следующее. Маленький мальчик тянет к маме ладони. То есть 2 раза сыграли. Потом тянет к маме ладони. 2 раза сыграли. Так, с маме ладони. Маму зовет. 2 раза сыграли. Ну а мама все спит. 2 раза сыграли. Потом вот первый куплет. Так. Потом у нас идет. Вот. Ну мама все спит. Мама. Так, тянет к маме ладони. Маму зовет, но мама все спит. Так, это 2-й куплет, а 3-й куплет у нас начинается. Мама, ты спишь, а тебя одевают. То есть уже без 2 раза. То есть играем так. Первая комбинация. Мама, ты... Сейчас. Мама, ты спишь, а тебя одевают в белый незнакомый нам наряд. То есть вначале мы играли 2 раза. Северный ветер. А здесь уже играем 1 раз. Мама, ты спишь, а тебя одевают. То есть играем сразу. Добавляем безымянный палец. Потом мизинец. Знакомый наряд. Там люди чужие, молитвы сына. То есть 2 куплета играем 2 раза. Потом добавляем. А 3-й, 4-й уже играем 1 раз. Мама, ты спишь, а тебя одевают. Да, смотря на припеве, играем горя. То есть, чтобы тянуть, играем тоже 1 раз. И эта последовательность идет на всей песне. То есть, играем так всю песню до конца. В общем, все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ждем новые песни. До свидания.